Друзья, посмотрите, какой красивый котик, очень хочет стать домашним. Кот ласковый до безумия, просто невероятный. Приехал только что к нам из Мариуполя. Он худющий, но визуально вроде здоров. Завтра мы его осмотрим, сдадим анализы. Кот очень красивый, его отмыть, вычесать, он будет просто бомба. Пожалуйста, кому нужен такой замечательный рыжик, заберите, потому что среди 800 собак ему точно не место, но я не могла отказать. Кс-кс.